Її в Житомирській області її нам розповість один з інспекторів, який зараз тут служить. Познайомлюйтесь з ним. Представтеся. Здравствуйте. Меня зовут Бояркин Борис Олексійович, інспектор дорожньої патрульної служби. На даний момент знаходжуся на службі в місті Житомир. Начальник у мене зараз на даний момент припилиться. Посвідчення можна ваш? Так, да, звісно, пожалуйста. Посвідчення інспектору. Дійсно, до 18-го року. В Житомирі. Скажіть таке, вояки, як да, ви влаштувалися в ЖТ003 інспектором? Як ви влаштувалися в ДАІ і що взагалі потрібно для цього? В своє місце я прийшов в ГІ, щоб попасть в ГАИ надо было на то время, когда я лаштовывался, надо было хорошие связи и нормальные деньги. На то время это было, стоило полторы тысячи долларов. Связи мои были через женщину, которая работала в МВС поликлинике. Я на то время жил с ее племянницей. Гроши кому півтори тысячи долларов? Недельскому Владимиру Владимировичу. Он тогда был начальником области. Да, он как раз, как раз менялся с Блажинским, своего зама оставил на, на свое место, а сам ушел в Вінницьку область, в Винницкую область за начальника УМВС. Угу. Насколько мне видно, керевниство УДАИ Житомирской области в інспекторів кожного дня вымогает певную грошую сумму. Хотелось бы узнать схему, процедуру. Схема, значит... Я вам просто я видел ролик у вас вами выложенный, mm -hmm. значит ролик заключался в том что начальник мой, мой бывший начальник он вымогал из, из инспекторов, я находился в тот день я там находился вымогал с инспекторов, получается протоколы да. Значит, расскажу по Житомирскому району. Никогда в жизни не ставились задачи в кабинете. Все задачи ставились... Все задачи ставились... Все задачи ставились в телефонном режиме. Нужно... У нас наш отдел находится Леси Украинки 40, Житомирский район. Надо было деньги передать. Там рядом магазин есть, Деликат называется. Угу. Через деликат, либо один из инспекторов вечером подъезжал к нему домой, на улицу Победы. Я не, я не знаю, знаю, что ново, новостройка, вот этот новый дом. Угу. Ну, конкретно есть сумма, которую каждого дня по не было сдавать инспекторам? Конечно, я знаю по Житомирскому району, это минимум 200 гривен инспектор, каждый инспектор сдавал 200 гривен и до 400 это доходило. Если вы выезжали на автодорогу Киючоп, угу. то есть прибор был только у Морозюка, это мой напарник, и у меня был прибор. Мы лично за него заплатили деньги и занимались коррупционными действиями. Это, Но... Ну, это ставились, если я вам так уже... Так. То есть начальство было на плюс то, что у нас есть прибор, и начальство больше нам стали задачи мы намного больше сдавали денег. Так, у нас есть информация, если вы выезжали на трассу киев чоп и с вас занималась большая сумма. Ну да, выезд, выезд на трассу киев чоп это, как вам объяснить, надо быть приближенным к начальству УДАИ, то есть к самым верхушкам, то есть к Грибу Владимиру Ивановичу. Мой напарник Мразюк Александр Николаевич, он но он, он не то что там какой-то товарищ, так, он его друг. Это друг, э, они еще служили вместе в свое время. И, значит, э, он ему ставил э, задачи, Морозюк под эти задачи. Э, брал меня, выезжал на Киев Чоп. Это было сдать 2000 гривен за то, что просто за выезд, закрыть задачи задачи, которые ставит э, гриб Владимир Иванович. Uh -huh. И основное, ну, уже, там уже как мы поделим. Сколько такого в день в среднем вы могли заработать на дороге к Да, ну, я, я, я не скажу, потому что очень много, вот я вам скажу, просто при нынешней власти, да, если уже в стране прошла, как революция называется, да, э, при нынешней власти, я не знаю, ну, грин 500 в день мы имели. Потому что очень ставилась задача, я даже иногда психовал, потому что он, мой напарник, приближенный к Грибу Владимиру Ивановичу, потому что все задачи мы закрывали. Он ему звонит, закрой задачу, закрыл. Поехали в том магазине расплатились, в том магазине расплатились. То что больше, чем 2000 вы сдавали, еще платили. 2000 мы должны сдать за то, что мы только выехали туда. И еще плюс до того, чтобы они были по магазинам. Конечно, по магазинам. Это, это житомирский президент, это ну, водка, житомирские ласочки, которые отправляются на Киев. Постоянно на Киев отправляются. Чи сумма, если инспектора на инспектора надійшла скарга, чаще от активистов дорожного контроля в Украине? Конечно, изменяется. Каждая скарга от э, инспекторов, э, ну, вы пишете на инспектора, например, вы подъехали, да, вы пишете на инспектора скаргу, э, получается плюс 200 гривен. Плюс за то, что я за телефон. Конечно, там, мы должны отдать ну, гривен. Есть да. информация, если на месте выехал ответственный. Ну, ответственный, это вообще, это за бензин рассчитайся. <laughs> это, это за бензин рассчитайся раз, потом... <laughs> Просто дай на, на бензин помоги чем-нибудь. Ну, это да, это... Это еще больше. Тобто это... Вас наказывало я то, что и мы там пещем оставили. Нет, давай. Никто не наказывал. Было так, такие возможности в плане ограничиться наказанием. Ну, Дагану дадут за ну, это, это у нас так смеются. Ага, Ничего, ну... никого не так особо не наказывал. Дагану сегодня дали, завтра ее сняли. Я не заплатил ее снять. Вот так. Ну, вы сдавали гроши своему руководству Андрусовичу. Да, мы сдавали Андрей. Ну, начальник, язык Начальнику Грибу Владимиру Ивановичу. Он напрямую... Даже вот это видео, видео, которое вы снимали, вы выложили, да? Получается на то время, я вот так уже где-то, ну я так вспомнил этот момент, на то время был. был, был гриб Владимир Иванович сам. Не было у него ни замов, никого. Это он лично ставил в по протоколам, по деньгам. Все деньги шли с его слов на то. Э, то есть э, нами заключалось, э, то есть вы должны, вы должны там какой-то там КАМАЗ купить, там мы должны, должны, давайте, давайте, все. И, ну, я вам даже передать могу. Никто ничего не купил, так? Да? Никто ничего. Потом есть, есть такой подполковников, да, Uh -huh. сейчас, сейчас пришел, да, такой подполковников э, Сейчас ТВО у МВС. Он на самом деле, да, вот, ну, так вот если разобраться, я с ним спилкувался. Э, он такой, он, он человек, он, он такой, он спокойный, такой, он, он в шоке. Я ему такие вещи рассказывал, он говорит, как? Говорит, как? как, просто как? Он говорит, как такие, какой то, говорит, если говорит такие, даже вопросы не то есть все шло в свой карман? Ну конечно, это под прикрытие, сейчас пока есть война, они все сейчас собирают. Mm -hmm. И, Чи часто от керівництва поступали замовлення на фальсификацию справ, чтобы зводити особисті рахунки? Ну конечно. Если, например. Есть, приклади, ну, приклад, например. Ну, я беру Андрусовича Сергея Васильевича. Uh -huh. Свою Своего непосредственного начальника, с которым я проработал с 2011 года. Uh -huh. э, он он, сзади, он, он такой человек. <laughs> например, он, он раньше был госом. Вам это ничего не говорит, это старший дэш автоинспектор. Это раньше выдавал техосмотры и все остальное. То есть все маршрутки у него проходили, техосмотры вот это, ну, вы поняли, mm -hmm. да? Да. Mm -hmm. yeah. И получается, он, как он, например, не дает дань в месяц. Например, какой-то перевозник, uh -huh. который... У него там пять маршрутов. Ага, все, это нарушения задача. Кончить эти маршруты. Вы выезжали мы и... Мы выезжали и кончали эти маршруты. Фальсифицировали протокол. Да, мы там уже до что до резины, там, до всего. Потому что если мы приедем без этого, это, это например, вы видео видели, там мат-перемат на этом видео, да. Это все ерунда. Это, когда не, нет, его вказивка не выполнена, намного хуже. А, и, дитя, таке питание, за вашего напарника Морижика. Є информация, що він має 5 евакуаторів, СТО, джепи. Звідки у нього такі доходи? Я, сам... <связано> как сказать? я встал, да? да? у мене є напарник Морзюк Александр Николаевич. Е ну, как... <связано> ну, порядочная сволочь. Так, у -у -у. я извиняюсь. Мать работает в детском садике воспитательницы Отец заправщиком вроде работал. Ну такой, ну. То есть семья такая, ну, простая семья, сельская семья он сам сам величину Ну, на данный момент, я извиняюсь, вас поправлю. Он имеет 4 эвакуатора. Угу. Квартиру в Житомире, в гидропарке, в зоне гидропарка. Это элитно в Житомире. И жив, да, Таурек, Volkswagen турек СТО, мы знаем, оформлено на его жинку Не, он оформлен на Золотаренко Владимира Владимировича. Это его водитель эвакуатора, который курирует все его перевозки. Ну, курирует все. СТО курирует все. Если даже поднять протоколы, которые складывали Морозюков, вы очень много увидите фамилию. Золотаренко, Золотаренко, Золотаренко. есть Золотаренко это пистовна людина морозюка, которая есть у всех протоколов. Да, возможно. Да, я это не скрываю, это так оно и есть. И я, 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 я тоже ну, воспользовался этим, ну, когда Золотаренко там, вова, надо расписаться. Ну, бывает такое, знаете, в лесу там остановишь э, пьяного водителя, но ну, не, ну, нету ни свидетеля, ни, ни понятого просто берешь и записываешь с головы. Чи вимагали гроши инс... керівництва від підприємців? в кого є великий бізнес? Да. Если бы у нас э, был у нас в Житомирской области такой Прохоренко Иван Михайлович. Uh -huh. Он на данный момент находится в, в департаменте ГАИ города Киева. Э, полковник милиции э, все камни обработки я просто раньше служил до 2011 года служил э, в Валдар-Волынский район uh -huh. это ну, кто не знает это камень, это гранит то есть очень богатый район если вы знаете как растыш вот и вот все камни обработки все карьеры все подпорядкованные Иван Михайлович Прохоренко. Даже вот сейчас останавливаешь людей, да, ну даже просто останавливаешь. Все показывают визитки. Даже вот даже пришел Сиренко, пришел Ершов, да, пришел э, э, как там, два еще зама, я, я уже не помню, честно, я не, не буду говорить. Э, получается, ну, Ершов, ну все знают Ершова, да. Замначальник. Да, Сансанович и Сиренко, начальника департамента, просто я ни разу не ввел ни Ершова в визитки, не ввел ни Сиренко в визитки, ну, Ивана Михайловича Прохоренко, в Житомирской области это актуально, только видят, Ну, бывает звонить, вот например лес, дуб, дуб весь под Иваном Михайловичем, камень весь под Иваном Михайловичем. То есть Иван Михайлович я проезд. Не, Ивану Михайловичу, как нам, нам не проплачивают, нам, э, нам получается наоборот, нам, если мы даже скажем, не, мы не отпустим, вот Иван Михайлович, лично Ивану Михайловичу звонят, Иван Михайлович нам, вы что там, обалдели, блядь, вот таким вот планом. И все деньги, что собирает грипп в области, куда он их собирает, где-то отвозит? Да не, ну отвозит, отвозит, отвозит в Киев, есть такой водитель, Коля нам да, Бывший да. инспектор ДПС. Может и сейчас числится, я даже не знаю. Бывший инспектор ДПС с воду супроводу. Ну, mm -hmm. э -э Он лично возит департамент. Департамент ГАИ, Украины? Да. Так. Еще и вот э хочу сказать, например. Вот например, сейчас идет реформа ГАИ, да? Обращаюсь к вам всем, да, кто будет смотреть э, Кто в надежде, что вы поменяете эту систему, да чего вас огорчить э, Вы, как вас знаю, вы пообещали Вы дойдете до да, нового замминистра, да? Да, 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 ладно. да, Я надеюсь на эту женщину, да, на замминистра Которая увидит этот ролик И проанализируют все, что нам не сказано, да, э -э -э так что в Житомирской области 2000 долларов сейчас под реформу осталось. Это вот на днях встречался с ребятами, которые на данный момент служат, они говорят, да, да, приборы позабирали у них, все позабирали, говорят, только лазерами, труканами оставили работать, но ну, сейчас, чтобы им залишиться, да, потрібно да, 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 и и грибу приближение. Хотя информация да, для всех инспекторов Житомирской области, для ваших сведения, я слышал, что гриб Владимир Иванович идет на пенсию. Так okay. что, кто дал, извиняйте. <laughs> Еще такое питание. Мы знаем, что Нигельский, это как кум гриба, который помог ему... Да, да, ставить. это есть так, да. Э, э, Владимир, Владимир Владимирович Недельский это является кумом гриба Дерма Иванович. Это два лучших друга. Он ему помог стать. Ну, он проплатил. Я не знаю, какую сумму, не знаю, кому. Но проплатил за него. Владимир Недельский живет сейчас в городе Житомире. Он надеялся стать начальником у МВС Житомирской области mm -hmm. думал кум будет начальником а он будет но ну, как нам известно <свят> не станет вот так вот да что еще можете добавить это. Типа, а, что сказать от себя пока мы эту коррупцион... коррупционную систему да, не поменяем я не знаю я не знаю как ее изменить например вот. взять меня да вот я простой старший сержант милиции, да, я проработал, я молодой парень. Я учился, да, в городе, я сам с города Донецка, с Донецкой области. Я учился в Горловский автодорожный институт по организации дорожного движения. Зная вот, например, наших инспекторов в Житомирской области, ни один инспектор не закончил Академию по организации дорожного движения по своей сфере. И вот сейчас, вот вы набираете людей, например, я вот смотрел, да, там по телевизору <laughs> по новостям что, э, как говорится, там они среднее да, образование, категория Б водителей да нет. И это не, это не так вообще. Надо сюда людей очень грамотных, которые ну, не, не будут, понимаете умеют общаться с людьми. Сюда нужны психологи. Каждому водителю нужен подход. Ну, чтобы видеть, как он, что он, это очень, это очень серьезно. И вот Сиренко сказал, я видел еще, Сиренко сказал, три года, три года нужно, чтобы... А, вы допускаете три года для того, чтобы оформлять дорожно-транспортные проводы. Это не так. Потому что я, я, помню, я в Алдар Волынский пришел. Э, меня буквально через неделю уже научили, как сделать привязку к дорожно-транспортной пригоде. То есть, как очертить, как дочертить. И угу. все ну, пункты, сразу... да, да, и все пункты правил дорожного движения, которые могут влиять на дорожно-транспортную пригоду. То есть, не, не дистанции, то есть, там, когда водитель сам не враховал швидкость, а дорожную обстановку там съехал в кубет. Ну, я вам пригласил привью. То... Такое питание Каждый инспектор, который выходит на линию, сдаёт від 200 до 400 гривен. А инспекторы, которые стоят на постах, в Кочарево, скільки ну, сколько ну... они сдают? Нет, на Кочарево попасть на, на пост, стационарный пост, который обслуживает автодорогу Киевчоп, это очень, это, я думаю, дорого. Очень дорого. Они каждую пятницу сдают, каждый инспектор, по 2000. Это каждый инспектор. Каждый. Не считая того, что они еще каждый день сдают и закрывают задачи. С Киева едет проверка, им надо ее встретить, заправить, накормить. Сумма Е конкретная, которую они сдают каждого дня и в пятом. Ну, как я вам скажу, сумма конкретная. Если вы представьте, вы встретили машину, заправить машину до полного бака, накормить. То сумма, конечно, меняется. Mm -hmm. И сдать, там, ну, по пару рублей надо помочь начальнику. Ну, а что с такими инспекторами, которые не сдают каждый день гроши, или таких вообще Ставят маешь? на штрафплощадку. Штрафплощадка, это как, расскажи. Ну, штрафплощадка, это сторожом, сторожом работать на штрафплощадке, по гражданке заступаешь, сутки через сутки. На штрафплощадке стоишь, выдаешь машину, принимаешь машину. То есть заработка субъективная? Не, ну как, ну там, Морзюка мор эвакуаторы, которые привозят, дают по 50 ага. ну, да. Все, спасибо. Все. и вам спасибо.